So we starting question answer. Так, мы начинаем. Гость question. Гость вопрос. Yes. Мастер. Одновременно говорится, что нужно идти за пределы ума и нужно идти в свой центр. За пределы и в центр. Значит, то, где мы сейчас находимся, это не мы. Что такое ум? Это один вопрос. И второй вопрос. Вчера вы говорили, что все мы знакомы с большим страхом, когда останавливается мысль. Когда мы встретимся с этим страхом вновь, что нужно делать, как правильно себя вести, ну, что нужно с этим делать? Первый, что одновременно нужно идти за пределы и в центр. Если центр за нашими пределами, то что такое? Said that at the same time we should go beyond the boundaries of the mind and we should go to our center. Then our center is situated beyond the boundaries of the mind. And the question is, what is the mind? This was the first question. And the second question is, yesterday you told that all of us has tasted our being and we became very much afraid. And he asks if it will happen again that we will touch our center, what should we do? First question is, what is mind? Первый вопрос, что такое ум? So you have center. У вас есть центр. Just like if one circle. Это как окружность. And in just in middle circle one point. И у этой окружности есть центр. So it is center. Это центр. And you living in this surface, in periphery. А вы живете на периферии, на поверхности окружности. It is mind. Это есть ум. In example, just. К примеру. If you see the ocean. Если вы видите океан. You're just sitting near ocean and watching ocean. Вы сидите около океана и наблюдаете за океаном. And ocean full of the waves. One wave, 10 waves, coming and coming waves, jump waves, jump waves. И этот океан наполнен волнами. Волны и волны приходят. And then some waves is small, some wave very big, some wave very big, wide, some wave slow, some fast. Какая-то волна очень высокая, какая-то очень низкая, какая-то очень широкая. Какая-то очень быстрая, какая-то медленная. And then you go in ocean, in swimming. Затем вы идете купаться в этот океан. First you find this all waves. Сначала вы встречаете все эти волны. And this waves like your mind, thoughts. Thoughts, one thoughts, many thoughts. Some big thoughts, some small thoughts. Some high thoughts, some low thoughts. И эти волны подобны вашему уму. Какие-то волны высокие, большие мысли, медленные мысли, маленькие мысли, всякого рода мысли. So this is like a surface, periphery. И это подобно вот поверхности, периферии. And you living in periphery like a mind, so thoughts and thoughts never stop. Like in ocean, waves never stop, coming and coming, go on. И вот вы живете на периферии, и периферия есть ум. Она подобна этим волнам океана, которые никогда не останавливаются, приходят снова и снова. And then if you go inside in sea. Затем, если вы погружаетесь в глубину океана,
So as you go inside, waves is getting less, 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 and very deep down, nothing, just quiet, very silent, like no any waves. По мере погружения в воду волны становятся меньше, меньше, и в самом низу абсолютная тишина, нет никаких волн. So this like a center. И это подобно центру. And then as you go inside, in beach, in ocean, then no any mind there, no any wave there, no any thoughts there. Как только вы погружаетесь в глубину океана, там нет никакого ума, никаких мыслей. But as you come out again in surface, then there are thoughts and waves. Но когда вы поднимаетесь снова на поверхность, там волны и мысли. So as you go in deep, you lose your this center, mind center, go in deeper, and then real your center coming. First you touching heart, then more go deeper coming in being. И погружение происходит таким образом, что вы, погружаясь, сначала достигаете сердца и ниже уровень существа. And when you living in mind, your aura, your energy, your space, just here, very small, just out of, just in body, just to body. И когда вы находитесь в уме, ваша аура, ваше пространство, они очень маленькие, они практически совпадают с поверхностью тела. And then you coming more deeper in heart, as you coming in heart center, aura become bigger. И затем, когда вы погружаетесь глубже и достигаете сердца, аура становится больше. And when you coming in center of heart, aura is bigger, looks like thoughts is happening very there, but you not affected with it. Very lactically, just very small, slow, slow going, but far, like somebody, like outside somebody is talking. И когда вы достигаете центра сердца, ваша аура становится большой, и мысли как будто бы не касаются вас, как будто бы они находятся где-то там, как будто кто-то другой на улице разговаривает. And then you coming more deeper, go in your belly, then belly space is like a very, very big, like a sky. Затем вы опускаетесь к своему, к центру пупка, и там пространство огромно, как весь мир. You are far, like mind is nothing. You are very, and that is real, coming to very center, near very center. Вы очень близко подошли к центру. Там практически нет ума. Ум очень далеко находится. So first thing happen when you go in your inner journey, first these three center, mind, heart and belly getting clear. Energy become functioning clear. И когда вы двигаетесь во внутреннее путешествие, первая вещь, которая происходит, вот эти вот три центра, ум, сердце и существо, они очищаются. And when your energy coming in circle, just like round, round going circle, and then suddenly you go out of body, out of these three center, that is real center. И затем после очищения ваша энергия начинает циркулировать, и когда это происходит, вы выходите за пределы этих трех центров, что вы выходите за пределы своего тела, что и является истинным центром. Mean these three center you have in body. And real center out of body. В вашем теле находятся эти три центра, а истинный центр находится за пределами тела. And this out of center, master, some before master said, it is fourth, like a turiya. In Hindi calling turiya. Turiya is beyond everything, beyond body, beyond heart, beyond mind, beyond everything. И какой-то мастер назвал этот центр, который находится за пределами тела, четвертым или турией, что то же самое на хинди. Then you, this is real, real center and beyond thoughts, beyond mind, beyond everything. И это является истинным центром, который за пределами ума, за пределами мысли, за пределами всего. When your mind, body, boundary is finished, finished, and then real center is there already. Как только границы вашего ума заканчиваются, там начинается истинный центр. That's called turiya or consciousness or your self being. Это называется турией,
либо сознанием, либо вашим центром существа. So mind boundary finish and here mind boundary finish awareness is start. Как только заканчивается ум, начинается осознанность. За границами ума находится осознанность. So as you go deeper, mind finish, mind finish, heart space start, heart space after being start. По мере того, как вы идете глубже, ум заканчивается, затем сердце и достигается существо. And what was second question? Second question was that you have said that everybody has tasted the being, touched his being, and then he became very afraid of it. And the question is now, if we face such a situation, how should we behave? What should we do? When you touching being, as you touching, then more pulling happening start for being. По мере того, как вы начинаете прикасаться к своему существу, тяга к существу, притяжение существа становится больше. So as you touching, mind is afraid. Когда вы прикасаетесь, ум очень боится. Because mind knows here he finish. Потому что ум знает, что здесь он закончится. And he don't want to be finished. А он этого не хочет. But slowly as you go deeper, touching being, this call of consciousness is calling you. Being, your being is calling more. Но по мере того, как вы снова и снова прикасаетесь к своему центру, зов вашего существа, зов сознания становится все сильнее и сильнее. So mind will afraid, sure. But you have to go on. As your taste more coming for being, he slowly his fear finish, and one day he will ready for jump to finish it. И нужно, необходимо продолжать вот это вот идти, двигаться в центр, несмотря на страх ума. И по мере того, как вы будете двигаться дальше и дальше, этот страх начнет исчезать, и постепенно ум подготовится к тому, чтобы совершить прыжок. So when fear coming, only watch and ask who is afraid. И когда приходит страх, наблюдайте и спрашивайте, кто боится. And you will find mind only is afraid. И вы найдете, что боится только ум. And in this point you should be ready to finish. И в этой точке вы должны быть готовы к тому, чтобы завершиться. You have to dissolve your ego. You want to dissolve your mind, finish your mind, and then this will more. You have courage to go there. Вы должны быть более и более готовы к тому, чтобы растворить свое эго, растворить свой ум, и тогда больше и больше ваша храбрость будет приходить к вам. Like, if you maybe have some time, somebody going in flight and jumping by parachute. К примеру, вот вы, наверное, видели, что кто-то прыгал с парашюта. And very fearful. В очень большом страхе. Before, some years before, I been in Australia. Несколько лет назад я был в Австралии. And there we doing this parachute jumping. Там мы прыгали с парашюта. Like we went 12,000 meters. Поднимались на высоту 12 тысяч метров. And there one instructor with us and we jumping. Там был с нами инструктор, и мы совершали прыжки. With me three more disciple mine. Со мной были три моих ученика. And one man more making video also. Еще один был человек, который снимал это на видео. This video I have, somebody maybe see. Это видео у меня есть, может кто-то видел. And then when you jumping, looking so big, 12,000 meters, don't know, you will survive, finish or live. Когда перед тем, как совершить прыжок, эта высота огромная, 12 тысяч метров, и вы не знаете, выживете вы или нет. And then 5,000 meters coming without parachute not open, just very fast going. И на протяжении 5000 метров
парашют не раскрывается, вы просто очень быстро улетите по направлению к земле. And then after suddenly this parachute open and then very slow, easy, easy going. Затем этот парашют открывается и замедляется, и очень медленно спуск начинается. But it very, very good experience. Но это очень хороший опыт переживания. And when he making video and people can see, I was so joyful to go in this way. И когда снимали это на видео, и люди видели, and я we, так наслаждался этим. And when we came on ground, когда мы приземлились, other three my disciple totally white face. У остальных моих трех учеников лица были белые абсолютно. And I was so good, joyful, enjoying, wow, so beautiful was. А я так наслаждался, все было прекрасно. Because no need, no was afraid. Потому что не было страха. Death coming, I know, the body has to leave, leave, finish. Если смерть придет, значит, тело должно умереть. Я это знал. But this experience is nothing comparison of when you jumping in no mind. Но этот опыт ничто в сравнении с прыжком в неум. Nothing comparison. That is very big fear. Ничто не может сравниться с этим, потому что там страх действительно огромный. Because here you know you will survive, you will be alive. Потому что здесь вы знаете, что вы выживете, что вы будете жить. But there you have to finish, you know. That is finish, sure will be finish. Там же вы знаете точно, что вы должны умереть. Смерть там абсолютно предопределена. Therefore, meditation, enlightenment say great death. Поэтому говорят, что медитация, просветление, есть великая смерть. One death has body, normal. Одна смерть – это обычная смерть тела. Many times you die, many times you took again new body, many times happened. Много раз вы умирали, много раз вы обретали новое тело. Это происходило множество раз. But mind never died. Но ум никогда не умирал. And mind died when you aware and looking, you are dying. И ум умирает тогда, когда вы осознанно и наблюдаете смерть ума. Once if you die and aware, not sleep, not going unconscious, then mind is finished. Если вы осознаны и в этот момент ум умирает, тогда все, тогда заканчивается ум. But so therefore he is very afraid. И поэтому он очень боится. Therefore I say you, when all you is afraid from the touch going meditation. И поэтому я говорю, что каждый из вас боится идти в медитацию. But here is need, master is need there. И в такой ситуации необходим мастер. When this situation coming, master is there, say, come, I'm here. Don't worry, nothing will happen. You will be immortal forever. Come. Когда такая ситуация наступит, мастер будет поддерживать вас. Он будет говорить, иди, ничего не случится. Ты выживешь и будешь жить вечно. Иди. Он будет поддерживать. This is the right work, real work of master that time. И в такой момент осуществляется действительная работа мастера. And then you become, get the trust, get the belief, and like somebody like me also is there. And then you have courage and jump. И тогда, когда у вас есть доверие, когда у вас есть вера этому человеку, такой человек, как я, если он поддерживает, то вы можете совершить прыжок. So when any situation coming for fear means you touching really something unknown, which you don't know, where mind is scared. И когда такая ситуация возникает, когда возникает страх, это означает, что вы прикоснулись к неведомому, там, где ум может умереть. Mind always want, he knows everything, he secure everywhere, has security, then is good. But as his security finish, as unknown is coming, he afraid. Уму всегда хочется быть в безопасности, всегда хочется быть в известном. Но как только возникает угроза его безопасности, где он может закончиться,
там он начинает бояться. Like if you going every day going in this same street, but if you go in night, totally dark, you are one step very aware. What can happen here, go there, go very scared. К примеру, вот вы ходите по этой улице каждый день, но ночью каждый шаг вы делаете очень осознанно, потому что вы боитесь. So mind is always scared when his boundary is finished, when his limit is finished. Поэтому ум всегда напуган, когда возникает его пределы, границы. So whenever in meditation this coming, you touching, mind boundary is finishing, so fear will come. He will afraid, very afraid. И когда бы в медитации вы не достигали предела своего ума, абсолютно точно возникнет страх. But then first time more afraid, then again coming little less, and then less, and one day he is ready. Ну, в первый раз будет очень сильный страх, второй раз страх будет меньше, и постепенно он будет подготовлен. But fear will come, but you have to go on, non-stop. Страх будет приходить, но вам необходимо продолжать, не останавливаться. And when you doing meditation, it will come. Mind makes you very much to make you run away. И когда вы медитируете, возникнет такая ситуация, когда ум захочет очень сильно убежать, чтобы вы убежали. As he coming more near to finish, he is more afraid. Чем ближе он подходит к своему концу, тем больше страх. Then he don't want to be with master, don't want to be with sannyasins. Just take bag and run away. Don't want see anybody. Когда он не хочет быть с мастером, не хочет быть саньясиной, просто хочет собрать свои вещи и убежать. But understand, it is mind trick. Но поймите, что это трюк ума. He want to save him. Он хочет спасти себя. But if your journey is truth, you want truth, and you go on, then one day he will lose, because he is false. Но если ваше путешествие истина, и вы желаете истины, в один день он исчезнет, потому что он есть ложное. Truth will win, false is lose. Истина победит, а ложь будет повержена. Because ego is totally false, mind is totally false. Потому что эго и ум – это абсолютные ложные вещи. Whenever fear come, then they are more stand. Yes, now something is clear, right going on. И поэтому, когда бы не возникал страх, еще больше будьте в этом, потому что действительно сейчас вот что-то происходит. Even laugh on mind. Ah, now you are afraid, I looking you. Now you very scared. Now you have to finish. Даже смейтесь над своим умом. Ты сейчас боишься, ты очень в страхе, наблюдайте. Then you can be more, go on more. Когда вы сможете продолжать дальше?